Опять же, если у нас однокомнатная квартира, а в ней обязательно должны быть места для хранения, для этого что мы сделали? Обратите внимание вот на такой шкафчик. А хотите прикол? Это не просто шкаф. Это целая большая гардеробная. Это вход в Нарнию, где можно расположить все. Хоть жирафа сюда засовывай, ему место влезет. Обратите внимание. Стремянка, гладилка, пылесос. И даже уж если мы говорим про покрышки для автомобиля, их тоже можно запихать сюда. И при этом все эргономично размещается. Ну класс, согласитесь?